Бля. Да я снимал на таком таранге. Покидание и самих нас снял опять на питание и опять. Харе Кришна. Нормально. Киртан — это означает совместное воспевание, поэтому большая вам всем просьба, дорогие гости, попробуйте спеть с нами, подпевать как можно громче, чтобы вы тоже вдохновлялись от вашего пения. Большая просьба сейчас, если можно близко сесть, насколько возможно близко сесть. И Харе Кришна. Харибо. И попробуйте медитировать на святое имя, на Харе Кришна Махамантру. Это сам Кришна, Господь Кришна явился в Кали-югу в образе своего имени. Это имя очень могучее. Все могущество Господа Кришны в имени вложено. И когда мы повторяем Харе Кришна Махамантру с любовью, мы общаемся сразу с Господом Кришной, с Его формой имени, как имени, Его форма, Его качество, Его окружение, Его имя, Его святое имя, сладкое святое имя, от Него неотличное. Поэтому будьте с любовью, пожалуйста, с сердцем. Харе Кришна.
Hare
Hare
Hare